Здравствуйте, друзья! На связи Витя. Сегодня меня ждет не самый простой маршрут. Пойдем в самую глушь. За один день точно не управлюсь, поэтому буду где-то ночевать, пока еще не знаю где. Ну а цель данного похода — это со спиннингом прогуляться по диким ручьям, по таежной реке, в тех местах, где людей либо вообще не бывает, либо они бывают крайне редко. Все, я думаю, бродить уже хватит. Так прошел 17 километров. А сейчас пообедаю, поставлю лагерь. Ну все, ребят, спальное место я себе подготовил, и мы с вами наконец-то можем приступить к ловле рыбы на местных водоемах. Да, ребята, воды вообще нету. Глубина, наверное, сантиметров 15, не больше. Сразу окушок. А вот, кажется, и ответ, почему так мало воды в ручье. Бобры построили плотину. Вся вода остается там, за плотиной. Конечно, пробивается частично, но этого явно недостаточно,
чтобы оживить ручей. Смотрите, какой кушок. Да? Приличный. Грамм 100, наверное. Смотрите, туда нет-нет, да. Приятный кушок попадается. Интересный.
Смотрите, друзья, какая интересная находка. Старая полуземлянка. Еще петли остались родные. И труба. То, что от нее осталось. И вот там еще одна такая же рядышком. Интересно, для каких целей здесь они стояли. Тут вообще все рухнуло. К сожалению, гроза меня выгнала с рыбалки. И сейчас усилится дождь, то придется вообще уходить в палатку. Хотел еще до озера дойти, откуда ручей начинается. Там попробовать половить.
Но, видимо, не судьба. А завтра уже времени на это не будет. Пошел жуткий ливень. На улицу не выйти уже. Только, кстати, помыться, да. Можно здесь раздеться и выйти на улицу. Ополоснуться. Хорошая идея. А так там, как из ведра льет. Хотел, ребят, с вами еще поговорить о такой важной вещи в лесу, как отпугивание диких зверей. Вот для этих целей я с собой ношу так называемый сигнал охотника двухзарядный. Как он работает? Там, получается, стоит капсюль, здесь стоит заряд, шумовой в данном случае. И при взводе байка, боек ударяет по капсюлю, и происходит хлопок по звуку практически как огнестрел. Плюс есть сноп искр. Сейчас вот я вам покажу. Вот меня аж ухо заложило. А, так они оба сработали, потому что... О, хорошо. Так вот, к чему я это? Вот, допустим, я сейчас нахожусь в глухой местности. Вот я дал заряд. И если есть зверь где-то поблизости, он услышит этот заряд однозначно. И 10 раз подумает, подходить сюда или нет. Также таким образом можно зверя отпугнуть от себя с большей долей вероятности, чем без сигнала охотника. Также я еще обычно ношу с собой свисток спасательный с очень высокой частотой. Очень такой резкий звон у него. Но сегодня я забыл. Вот поэтому мы протестировали только сигнал охотника. Ну все, ребят, я полностью собрался. Время у нас без 5-6 утра. И я продолжаю свое нелегкое путешествие.
Вон там, кажется, бобриная нора. Потому что я когда сюда подходил, там был всплеск, не похожий на рыбу. И тут вон сколько веток валяется, изглоданных. Там живет, да. Вот где появляются бобры, в том месте почему-то никогда рыбу не клюет. Не знаю, с чем это связано. Съедают ее, что ли? Такая вот небольшая щучка с кем-то в желудке. Кого-то она уже схорчила. И почему-то сегодня такие поклевки все дурацкие. Как будто бы она не хочет есть, а просто пугает приманку. Потому что она бьет рядом раз за разом. Это уже которая по счету у меня сегодня такая поклевка. Вот и непонятно, хотя желудок набит. Вот, ребят, опять гроза меня выгнала с рыбалки. Второй день подряд одно и то же. Я, наверное, вообще буду сейчас сматываться и пойду уже домой. Она мне покоя не даст. Ладно. Спасибо вам большое, что вы провели со мной это чудесное время. С вами я, как обычно, не прощаюсь, а говорю до скорых встреч.